ну э, коли казать про маршрут белорусских цмоков а вогли жартом бы я это назвал вы на вот смоковый маршрут и вот коли его разглядать то на мою думку варто сначала починать в первую очередь вот отсюль лепельское озеро там где живет самый знакомитый белорусский цмок, э, его описание на вот сгодно поданием э, у своим романе христос приземлился все угороднее да у владимир семенович короткевич затем я лечу что в принципе такие вот места, где э, живут смоки ўсякая нечысць гэта тыя азёры на сутыкі гарадоцкага і полацкага раёнаў якія у свой час апеў у сваёй фантастычнай беларусі Я баршэўскі вось гэты куток тут сапраўды вельмі цудоўныя азёры э, затым, Ну, есть звестки, что цмоки возились у жит в Ну, другая назва князь озера, озеро, зараз озеро червоное. А, это уже по лесе, тут уже свой подвид полезских цмоков водился. А, таких же подвид полезских цмоков водился, еще у э, вына, озере, а Выганашанское озеро, ну, может быть, смог его там расположили, как побудовали Агинскую водную систему. А тут, может быть, смоки все сошли. И самое интересное, что э, мы постоянно забываем про речку Горынь где водился змей Горыныч, вельми-вельми легендарная особа в старославянском эпосе. Вот тут, вот Горынь. И отрымливается, что когда я еще что у меня есть фрагментарные известки от старожилов, что исновало подание, что в Осиповицком районе есть на полночь районе на невеличкое лесное озеро Лочинское, и там так само смоки водились. И так отрымливается, что когда маршрут робить по краине смоков. Но ну, а тр... сам по себе самый сопроводный цмок, и на вот есть хвостик. Это миновито Горынь, а за основу можно взять Давыд Городок. Ну Белорусский цмок, я не могу так сказать, потому что уже с детинства сидит стереотип закладины э, Короткевичем именно его романом. И для меня Цмок ну, целиком отповедая описанию Короткевича. Это долгое тулово, как у звера, фоки, как у тюленя, э, ластоноги э, с хвостиком, э, с долгой шеей, Ну и голова такая, нечто середняя, помеж головой лани головой змеи, то ящура, ну и обовязково повинен быть э, подвоенный язык, как во всех ползунов наших нормальных белорусских. Ну и скура, и не мохнатый, не гладкий. Скура должна быть, как у змеи, с такой вот луской что шатая скура. Э, и, махшим это мог быть орнамент, как у нашей гадюки. Ну, беларускія цмокі часцей за ўсё нападалі на рыбакоў. Дарэчы гэты напад цалкам абрунтаваны бо любы рыбак ён дастае прыродныя багацці з рэчкі з возера адпаведна гэта баркан'еры. Так што цмок гэта ў нас э, такая легендарная частка легендарнай прыродыахоўнай інспекцыі. Затым цмок у нас э, змагар, арганізаванай злачыннасцю тому что калі ўзяць змея гарынача он пастаянна ваяваў з быліннымі багатырамі а былиныя багатыры Ну гэта дружыннікі князя а дружыннікі князя у раннем сярэднявеччы то лікаму рахунку выконвалі ролю рэкетыраў яны збіраліся в князьская дружына і кожны год абыходзіла ўсе ўладанні і выкалачвала даніну з якой жыў князь ну, цалкам рэкет Змей Горыныч, так что смага разлачинность с рэкетом. Ну, коли мы выбираем цмока как символа, одразу возникают вопросы. как так цмока обираться за символ некий. Ну, пробачьте мне, вся усходняя мифология на цмоках трымается, и усходняя мифология лечит цмока вельми становчей живелой. А у нас в Беларуси цмоки так само становшие. Ну, бывало такое, что они там девчат крали, там рыбаков гоняли. А лишь, ну, это же все, Сирот людей так само не у все добрые, не все, говорю, говорится, спогадливые, а сирот смоков, так само, самые розные бывали, как сирот людей, и добрые, и вот такие злостные. Ну, коли сегодня шукать смока у в озерах, я думаю, это ни до чего не приведет доброго, на вот с дайверским обстреливанием, потому что смоки хитрые, ховаются. а лишь смоки трансформуются, процесс эволюции идет, и, идеи, и э, полные цмоки смоки трансформовались у людей, а смоки незвычайные особо, и тому люди вельми-вельми талентовитые. И я лечу, что вось Лепельское озеро, а побольше Шадшина. Ушатские озеры так само там повинны были быть смоки, дети лепельских смоков. и с Ушатшины походят судовные наши литераторы. Это Рыгор Бородулин, Небошик Василь Быков, Небошик Петрусь Бровка. Ну, чем не литературные цмоки. А один цудовный цмок, ну, цмок, миновито горыныч, это Леонид райнько майсюк потому что он народился у Городку, Миновита на Берозераке Горынь. Откуда змей горынычи и Только ее он не трехголовый, а в образе человека и рафинованный.